ужас ждет в этом тумане. Многие пошли в темную долину, но любая отвага бессильна против врага, что путь стережет. Я не знаю, но никто сквозь него не прошел. Алдуин в его ненасытном голоде охотится на души, заплутавшие в этой мглистой долине. Ты можешь провести меня к чертогу Шора, который давно уже ждет и зовет нас? Я ясно видел его, когда впервые пошел по этому пути. Боль и страх ушли прочь, будто сон и видение манило. Чертог Шора, он мерцал за темной долиной, но надежда потухла в глубоком тумане, и взор мой затмился. Я утратил путь и брожу без цели. Торопись, не дай Алдуину лишить тебя жизни. Отнеси в зал Шора весть о нашей судьбе. Я постараюсь держаться за тобой. Быстрее, пока этот туман не затянул меня снова в сети пожирателя мира. Ох! Я бесчетно врагов погубил. Бесстрашен был в битве, но клинок не спасет от врага, что живет в этой мглистой долине. Странника. Я Цун, Тан и щитоносец Шора. Поставил он меня стеречь мост китовой кости и испытывать все души, припровожденные геройски встреченную смертью, сюда, в чертоге Шора. Кого сочту достойными вступить в круг чести, там привечают радостно. Судьбоносное дело. Многие рвались сразиться с червем, когда он впервые поставил на души силки на пороге Совенгарда. Но Шор удержал наш гневный порыв. Возможно, премудрый прозрел твой удел. Не тень ты, что обычно здесь проходят, но живая душа, что осмелилась вступить на земли мертвых. По какому праву ты хочешь войти? Давно я не видел героя драконьей крови, ведомого судьбой. Живой или мертвый, по завету Шора, никто не пройдет по этому мосту, пока я не оценю его воинскую удаль и не сочту достойным. Тебя Шор на твоем пути.
Добро пожаловать, Девакин. Никто не входил в эту дверь с тех пор, как Алдуин поставил тут свой капкан для душ. По воле Шора мы вложили клинки в ножны и не пошли в долину темной мглы. Но трое ждут твоего знака, чтобы обрушить свой гнев на злобного недруга. Гормлейд — бесстрашная, преданная битве. Хакон — благородный, с тяжелой рукой. Фелдир — старый, провидец мрачный. Трое ждут твоего знака, чтобы обрушить свой гнев на злобного недруга. Далек был твой путь. Велики испытания, чтобы вкусить услады Совенгарда. Хочешь пировать или петь? Что ищешь? Битву? Мед? Выпей, Девакин, за смерть и славу. Я жажду сразиться с этим гнусным червем. Сила Шора защищает этот чертог. Но по воле Шора мы сдерживаем свою ярость. Но вне его страх, принесенный Алдуином. Я жажду сразиться с этим гнусным червем. По воле Шора мы укротили свой гнев. Так давайте праздновать и веселиться, дает нам пока судьба не позовет нас. Я не боюсь никаких червей, даже пожирателей мира. Этот зал, его дар тем, кто заслужил славу. По завету Шора мы сдерживаем свою ярость. Тому герою мы пойдем. Отдохни, пусть отступит печали. Девакин, ты хочешь наконец очистить Совенгард от гнусной мглы Алдуина? Пуст трон Шора. Его лик слишком светел для смертных очей. И мгла не остудит сердце мое надолго. Рады видеть. Благословенных чертогах Шора, где нет места. И ученики все еще идут по трудной дороге. Ибо путь голоса не широк, не легок. Но если сойдешь с дороги мудрости, не вернешься, уже все будет. Нужно что-то? Да. Благодаря тебе освобожден Свакнир, дурной поэт, но достойный враг, который заслужил мое уважение. Увы, он ныне пленен в гибельном для душ тумане. Одолей Алдуина, злой рок отступит, и тогда я смогу приветствовать его в этом зале как друга. Да? Наконец-то! Теперь мы сможем покончить с Алдуином. Скажи только слово, и мы с легкими сердцами пойдем и сразим червя, где бы он ни был. Стойте, друзья! Давайте посоветуемся, прежде чем слепо бросаться в бой. Туман Алдуина не просто ловушка. Это теневая мгла, его щит и плащ. Но собрав четыре голоса, нашу общую доблесть, мы сможем развеять туман и вызвать его на бой. Фелдир мудр, трусливый пожиратель мира, боится тебя, Девакин. Мы должны разогнать его туман, кричать вместе, а затем обнажить клинки в отчаянной битве с чернокрылым врагом. В бой, друзья мои! Поля гудят от боевых кличей, от нашей нерушимой воли.
сможем биться с врагом в тумане. Чистое небо! Объединим наши крики! Поворачивай обратно, пока он не нашел тебя. Подвиг. Алдуина настиг Рок, и Совенгард очищен от пут его злобных. Вечно будут в чертогах Шора петь об этой победе, но твоя судьба не здесь. Когда дни твои завершатся,
Я, быть может, вновь радостно приветствую тебя и позову на пиршество. Слава Драконорожденному! Славьте его великой славой! Славьте его великой славой! Когда захочешь воссоединиться с живыми, только скажи, и я отправлю тебя обратно. Возвращайся в Нирн с даром повелителя моего Шора, криком, который в час нужды призовет тебе на помощь героя Совенгарда. Всегда был. Конечно, Алдуин Валандани, я не стал бы помогать тебе, если бы думал иначе. Да, необходимо было действовать. Алдуин улетел далеко с пути праведного в полог. Гордыня и опьянение от власти. Но я не радуюсь его падению. Зутирас Астохма. Он некогда был мне братом. Этот мир никогда не будет прежним. Я рад, что ты в это веришь. По крайней мере, он продолжит свое существование. Грик Лослейн. Даже я не могу заглянуть за конец времен и увидеть, что будет потом. Нидкоравзим Диноксетин. Мы должны сделать все, что можем для этого мира. Но я отвлекся. Кросис. Целос Митфадон. Старому Дова так легко впасть в меланхолию. Твоя победа велика, Сарот Кронгра. Она прокатится эхом по векам этого мира и отзовется в сердцах тех, кому дано видеть. Это твой триумф, Довагин. Но это не последнее, что ты запишешь на потоках времени.
землю богов и вернуться. Это значит победа? Алдуин окончательно уничтожен? Возможно. Возможно, нет. Драконы не чета обычным смертным тварям. А Алдуину нет равных в роду драконов. Возможно, ему будет позволено вернуться в конце времен, чтобы исполнить судьбу пожирателя мира. Но это решать богам. Твой долг исполнен. Мощь твоя велика, как твоего голоса, так и твоих деяний. В стремлении одолеть Алдуина тебе удалось подчинить себе смертельное оружие. Теперь тебе предстоит решить, что делать дальше и куда направить силы и умения. Будешь ли ты героем, чье имя веками будут воспевать барды? Или грядущие поколения будут проклинать твое имя? Или ты свернешь с пути, и пески времени заметут твое имя? Да направит тебя путь голоса, и да откроется перед тобой дорога мудрых. Дыхание и сосредоточенность, Давакин, твое будущее лежит перед тобой. Мы все у тебя в долгу, Давакин. Теперь ты понимаешь, о чем я тебя предупреждал, кровожадные варвары. Да, но пойми, в дни власти Алдуина все драконы были его союзниками. Им больше некем было быть. Если бы не Партурнакс, Алдуина не удалось бы победить. Это он первым научил людей использовать ту ум. Тоже можно сказать о любом из нас, верно? Ты ли без вины, чтобы судить Партурнакса? Слушай свой внутренний голос, прежде чем действовать. Не дай клинкам заставить тебя сделать то, о чем потом пожалеешь. Кроме всего прочего, ты отказываешь Партурнаксу в покаянии, приводя в исполнение свой приговор. Да, но пойми, если бы не Партурнакс, Алдуина не удалось бы победить. Это он первым. Ты учишься, Давакин. Решение не действовать может быть мудрейшим выбором, хотя часто, как ни странно, самым трудным. Я верю, что в конце концов ты сделаешь правильный выбор. Слушай голос, которым Кинарет одарила тебя, и твой путь станет ясен. Нарет отделила тебя голосом мудрости, Давакин. Тебе нужно только научиться слушать его, и твой путь будет ясен. Дыхание и сосредоточенность.